Миля будет храпеть. Вот это ее голос. Больше не будешь? Или больше не будешь храпеть? Ничего. А Что ты кушала? ничего, А почему? не знаю. Давай тебе пельмени сварю. Давай. Вот Миля храпела. Что ты... Миля? Ну как? Похрапела? Классно. Держи. Не будешь больше храпеть? Нет? Да, Вина? Не будешь? Зубки. Зубки. Все. Вроде бы больше не храпит. Видео. Пу-пу-пу-пу-пу.
разбудила Бусинку. Бусинка храпела. Она его... Все, не дам больше. Марине сейчас пельмени сварю. Сопит. Кстати. Он начинает опять храпеть.